Мята после дождя, такая умытенькая, чистенькая стоит. Расширяющая она, очень полезная. Улучшает пищеварение, успокаивает нервную систему. Сейчас штука классная. Детоксит, кстати. Мускулатуру кишечника ослабляет. Ну, то есть спазмы всякие снимает. Противозапорное растение, так сказать, тоже. Хорошая штука. Вообще бодрит, сосуд расширяет, да хорошо себя чувствуешь. Я в жару вот люблю всякие мохитосы такие делать, безалкогольные, с мятой. Чаи тоже завариваем, но это слабо. В коктейли в зеленые вот прям так пучками мяты ем. Прям уже можно просто даже есть, как обычную зелень. Классно. С чаем прям ем, раз пучок съел мята. Вообще красота.